Всем привет! Вы на канале Николаша. И сегодня я, естественно я, буду снимать видео, как вылечить горло. Точнее кашель, да? Угу. Ну и попутно восстановить старые свечки. Смотрите. Нам понадобится старая зажигалка. Желтенькая там вот это папина. Ножик старенький. Наш старая свечки. И, конечно же, набор свечек. Самых простых, дешевых свечей, да? Все хорошо. Фитильки, наверное, это, да? Да, в основном сами фитильки нам понадобятся. Ну что, погнали? Погнали. Открываем набор свечей. Оп, так, оп, держим. Оп, такие фитильки. И как мы их будем ставить? Вот Теперь так, нам что надо, ли? нет, вытащить оттуда будет аккуратненько фитиль, да? А воск, вот этот весь со свечек, мы их нарежем и поместим вот в эти старые Свечки. стаканчики от свечек. Ну что, погнали? Погнали. Берем, закидываем баночку. Да? И сожжем это все. Дело, да? Сейчас все увидишь. Хорошо. Закидываем. Закидываем. Хотя в ямку закину. Закидывай следующую. И что будет так все плавиться? И можно этот весь воздух сюда вылить, да? На бумажку. Закидывай. Ага. Вторую. Вот у нас получился такой фитилек. Остался. Берем следующую свечку. Нарезай. Также. Хорошо, что нам он понадобился. Ножик, да? Да. Закидывай. Ой. Да, можешь и в ту. Нам и ту надо будет заполнить. Давай я тебе буду подавать. Нет, там все хватит вот этих. Да нет, давай я тебе Ну давай, да. подавать. А ты вот эти пока закидывай. Ага. Ух, сколько много здесь уже. А знаешь, как лучше нам было сделать Бери. надо? Вот. Можешь в ту уже закидать. Не, в эту достаточно. Вот так. Вот так, две. Подожди. Здесь вот так. Еще одну. Как наполняются, да? Еще. Так, сейчас.
все. Ну что, закрываем Включай. на одну. Включай. Это да, что у нас там получилось. Сейчас я бы... Оставим еще на время, пока воск полностью не растопится. Что получилось? Потом начнет потихонечку остывать, мы поместим фитиль посерединке и будет готово. Вот такие вот красавцы у нас получились. Мы, кстати, тут другим делаем. А вот наш застывающий. Папа, покажи застывающий. Застывающий. Правда, одна почернела, но в целом она зеленая. Красота вот такая получилась. Правда, кипит немножко. Потом фитиля поправим и будет нормально. Ага. А в целом и так круто. Вот такая у нас красота получилась. И вот такая доброта. Все задул.